Hallelujah. Я приветствую вас за то, что вы меня приглашаете или даете разрешение войти в ваш дом и поделить с вами Слово Божие. Я благодарю вас за это. Я бы хотел, чтобы мы послушали Слово Божие, потому что я верю, что Бог заинтересован в нас сегодня. Бог не просто заинтересован в весь мир как таково. Бог заинтересован в вас конкретно. Он знает, как вас зовут. Он знает, сколько волосов у вас в голове. Он знает, сколько, где вы живете. Он знает ваш адрес. Он знает вас по имени. И его желание для вас, это для того, чтобы вы смогли реализовать его помышление, его намерение относительно вашей жизни. У Бога есть цели, у него есть задачи, которые он ставит перед вашей жизнью, когда он создал вас, когда он вас поставил здесь на земле. И его желание сегодня, чтобы он мог видеть вас, исполняя эти намерения и исполняя эти задачи, которые он ставит перед вами. То есть это Божье намерение, чтобы вы могли ходить по его воле и исполнять те жизненные цели, за которые он вас создал, за которые он вас сотворил. И поэтому мы имеем Слово Божье сегодня. Именно поэтому Бог и посылает проповедников, чтобы мы могли открывать глазам людям. Не физические глаза, конечно, но духовные глаза. И проповедники, это не просто люди, которые, может быть, проповедуют Евангелие благодаря каким-то особенным условиям, где они росли, или воспитание, или образование. Это те люди, которые Бог сам помазывает и посылает по всему миру, чтобы делать жизнь людей счастливым. И, дорогие мои, я не знаю, может быть, вы часто смотрите на нашу передачу, или, может быть, вообще первый раз, но я хочу вам сказать, что вы можете жить счастливо. И что Бог заинтересован в том, чтобы вы имели счастливую жизнь. И давайте просто посмотрим мудрость Соломона сегодня. И я бы хотел просто, чтобы вы открывали со мной Евангелие. Это не Евангелие, это книгу Экклесиаста. Это в Старом Завете, если у вас есть Библия, вы сможете открыть книгу Экклесиаста, 2 глава. И мы будем сегодня рассматривать с вами мудрость Соломона. Я бы хотел читать 2 главу, читая с 24 стиха. Давайте посмотрим, что Соломон говорит, какие он видит предпосылки для счастливого жизни, для жизни в полноте и в наслаждении здесь на земле. И Соломон был глубоко верующим человеком, и он получил все его благословение, всю его мудрость, не от себя, не от книг, но прежде всего от Создателя мудрости, от Бога самого. И поэтому вы тоже сегодня, мы можем прислушиваться Соломону, потому что Библия говорит, что не было и нет в настоящем мире, и не будет человека здесь на земле, который мудрее Соломона. Не будет и не было ни Сократа, ни Платона, не были мудрее Соломона. Соломон был мудрее всех, и поэтому они все ссылались на Библию, когда они писали свои Евангелия, свои труды и так далее. И мы не можем сравнить никакого философа Соломона. И поэтому давайте посмотреть, слава Богу, что мы с вами можем посмотреть на труды Соломона и научиться у него и применять это в нашей жизни сегодня. Давайте посмотрим то, что здесь написано, то, что Соломон здесь говорит о нас с вами, о жизни, в которой мы живем, и о суете, которая окружает нас в настоящее время. И здесь я считаю, мы во власти человека, и то благо. Не во власти человека благо или успех, чтобы есть и пить, и услаждать душу свою от труда своего. Это Соломон говорит, я увидел, что и это от руки Божьей.
Представте себе, если основное желание человека в сегодняшнем мире и в сегодняшнем Украине в том числе, это для того, чтобы мы могли прилично одеваться, прилично кушать, есть, и найти где-то жить. И Соломон здесь говорит, что это желание человека, желание есть, пить, наслаждать или услаждать душу свою от труда своего. То есть ты должен работать и получить наслаждение, получить возможность кормить себя и одевать себя от труда своего. И Соломон здесь говорит, что даже эти касающиеся благими намерениями или целями человека, что это не от него зависит. Что даже такого блага, как есть, пить и кушать, и одеваться, что не от человека это зависит. От кого же? Бог, и Соломон здесь говорит, что он увидел, то есть обнаружил, что даже такое благо, как бы простейшая истина, как бы простейшая нужда человеческой существования сущности, он говорит, я увидел, что и это от руки Божьей. То есть даже ваши способности существовать, как вы существуете сегодня, ваши способности работать и заработать деньги, чтобы просто напоить себе или кормить себя или свою семью, или одевать себя или свою семью, что это не зависит только от вас. Что это полное наслаждение души и полнейшее наслаждение здесь на земле, он говорит, я нашел, я увидел, что и это от Господа. Как он это увидел? Потому что давайте посмотрим просто, кто это говорит на самом деле. Вы знаете, то, что человек говорит, это во многом имеет вес, это во многом зависит от его личности. Вес или значимости слова человека во многом зависимо от его личности. Кто он такой? Кто он добил? И кем он является? И это вопросы, которые могут нам много говорить нам о значимости слова человека, который говорит. Давайте посмотрим личность Соломона. Соломон, был ли он человек преуспевающий, когда он здесь жил на земле? Он говорит нам о наслаждении, что нам необходимо, чтобы наслаждать нашей жизни здесь, что нам необходимо, чтобы пить, есть и одевать себе прилично. Он говорит нам его ответ, который он сказал, он нашел, он увидел. Он сказал, что это, даже элементарная нужда кушать или есть, это от руки Божьей. Кто же он такой, Соломон? Соломон был человеком, который, получил огромную мудрость от Бога. И Библия говорит нам, что когда он царствовал, когда он был царем в его стране, что золото и серебра, они просто были повсюду, их было так много, как камни. В сегодняшнем Израиле нету подобного богатства. Но когда Соломон царствовал в Израиле, везде в стране, вы могли просто ходить по улице. Представляете себе? Вы ходите по улице, вы собираете золото, как камни. И представляете себе, что куда бы вы ни попали, ваш дом, она устроена золотом. Серебром, это вообще. И это благодаря мудрости и богатству, который имел Соломон. Он был настолько богатым. И он знает, что такое наслаждение на самом деле. И он говорит, что наслаждение любого рода и способность получить результат от своего труда. Мы все трудимся, мы все работаем для чего? Это всего лишь для этих элементарных нужд. Чтобы я, мои дети, мои родственники могли прилично жить здесь на земле. Это нормально, это полное естественно. И Бог, я же вам сказал, заинтересован, чтобы вы могли иметь что есть, что пить, в вашем адресе или где жить. Бог заинтересован в том, чтобы у вас была квартира, допустим.
On jest to wyżyli na ulicy. I Bóg zainteresowan, żeby wy mieli, żeby просто наслаждали вашей жизнью. Бог не просто какой-то, ну, строгий, какой-то садист. Нет. Бог интересный Бог. Он радостный Бог, и Он заботится о своих людях, чтобы они имели все это необходимо. Если бы это было бы грех иметь хорошие вещи, жить хорошо, тогда Соломон был бы самым большим, самым грешным человеком, потому что он был богатым. Но тогда кто виновен в этом? Не он же. Это не Бог ему дал его богатство. Тогда получается, что это Бог виноват, что Он дал ему богатство. Нет. Бог не виноват, потому что Бог знает, что это необходимо нам с вами, даже в сегодняшнем мире, чтобы мы жили здесь и нас наслаждали. Он хочет, чтобы мы жили как животные. Он хочет, чтобы мы кормили животных. Поэтому он говорит, это все от рук Божьих. Но давайте посмотрим, самый большой обман, который существует здесь на земле сегодня, это тот обман о том, что я сам могу все без Бога. Но Соломон говорит наоборот. Соломон говорит здесь, книга Экклесиаст, 2 глава, и 24 стих. «Не во власти человека благо или успех». Ваш успех, ваше благо в жизни, на которое вы так трудитесь, за которое вы так бежите, это не от вас зависит. Не от человека зависит то благо, тот успех, которому он стремится здесь на земле, не от вас. Это самый большой обман сатаны. Сатана старается, дьявол старается просто представить мир нам таким образом, как будто я все, только я могу себе помочь. Кроме меня, никто меня не поможет. Дальше Бог ни при чем. Это ложь, потому что даже если вам удастся приобрести или добить что-нибудь без Бога, вы увидите конец такого человека. Либо он закончит его жизнь в могиле, то есть преждевременно, либо его ограбят, либо его семья будет страдать. Что-то будет ненормально в его семье. Но давайте посмотрим то, что Соломон говорит дальше. Он говорит, в 25 стихе, потому что кто может есть, и кто может наслаждаться без него. Дорогие мои, я все добил, очень много особенно мужчинам. У меня мускулы, я сильный, у меня есть сила работать. Люди, которые верят в Бога, они слабые, поэтому они верят в Бога. А я такой крепкий, я сам заработаю. Кто ты такой? Если Бог бы пропустил, чтобы у тебя был паралич, ты бы лежал там, иди в больницу, посмотри. Сколько там лежат такие здоровые, как ты, или больше даже более здоровые, чем ты, которые лежат без помощи в больницах. А потому что у тебя есть здоровье, у тебя есть ум, сейчас ты думаешь, что это от тебя зависит, это Бог, дорогой мой. Давайте задумаемся. О том, вообще, даже жизнь, которую мы живем, вы думаете, что это мы сотворили эту жизнь, или это от нас здоровье, которое имеем, что это мы заработали это здоровье? Нет, это Бог дает нам милость пока, чтобы мы могли иметь, чтобы мы могли иметь возможность прийти к Нему и общаться с Ним. Бог ждет нас всех, если мы еще трудимся сегодня, слава Богу за это, и мы должны найти способ воздать Богу хвалу за то, что мы имеем здоровье, мы имеем жизнь, и мы не лучше, чем другие, которые мучаются в психиатрической больнице, допустим. Или которые попали в аварию. Мы не лучше. Мы просто должны говорить, Господи, за то, что я здоров сегодня, за то, что я могу идти на работу сегодня, я благодарю Тебя, Господь. Я хочу служить Тебе, я хочу Тебе дать благодарение. Дай мне силу и способность, дай мне благодать, чтобы я мог получить результат от моих труд. От моего труда. Тогда Бог, Библия говорит здесь, дает такого человека возможность наслаждаться от трудов своих. И давайте будем просто считать дальше. Он говорит, и
jest i pić i usłużdża za duszę swoją, ja uwidzę, że i eta od ruki Bożej. Потому что кто может есть, и кто может наслаждаться без него. Вы видите, дьявол всегда так обманчив. Он тебе говорит, о, тебе не до Бога пока, потом. Когда ты уже все заработал, когда ты уже заработал все, и когда тебе будет 60 лет, или может быть 70 лет, тогда ты придешь к Богу, не переживай, зачем? Бог не убежит. И именно об этом Бог и говорит здесь. Что, разве, когда ты уже все заработал, хорошо, если ты уже ты будешь работать и трудиться всю свою жизнь, и ты скажешь, хорошо, теперь я могу верить. И Бог сказал, и Бог скажет, вот теперь я собираю твою жизнь от тебя. Не даю тебе наслаждаться. Поэтому Бог здесь говорит, кто может наслаждаться без него? Кто может наслаждаться без него? Каждый день происшествия происходит в мире. И мы видим по телевизору, сколько по новостям мы слушаем, сколько людей страдают, сколько людей мучаются, сколько людей, терпят аварии, каждый день, потому что, без Бога никто, даже то, что он заработал, не может наслаждаться его. Поэтому давайте обратимся в свое лицо, свой взор к нашему Создателю. Давайте задумаемся и скажем, Господи, я хочу переосмыслить свою жизнь, я хочу отдать свою жизнь Тебе, я хочу посвятить хотя бы один день в неделю, хотя бы 2 дня. Все равно все эти 7 дней, это Он вам дал. Хотя бы один день ему дать и служить ему, идти в церковь, слушать проповеди и молиться ему. Это не что-то, ненормально. Это то, что мы должны делать. Вот когда мы ставим Бога в его положение. Давайте будем считать дальше. Что же касается людей, которые думают, что они все уже заработают, они все добьют без Бога. Давайте посмотрим, что случится с ними. Дело в том, что человек Соломон, это опытный человек, который прошел все, и он успел много во виде в его жизни. И он говорит, ибо человеку, который добрый перед лицом его, человеку, который добрый перед лицом Бога, он, то есть Бог, дает мудрость, и знание, и радость. Вы хотите иметь мудрость? Я думаю, что да, я хочу. Вы хотите иметь знание? То я приобрету знание в университете. Послушай, не ты первый закончишь университет. Я имею в виду Божье знание. Хорошо, вы хотите. Я тоже хочу. Вы хотите иметь мудрость, знание и радость. Это самое главное. Способность радоваться, даже когда вещи плохие. Бог говорит, Бог дает человеку, который добрый перед лицом его. Ты не можешь быть добрым перед своим лицом. Необходимо, чтобы мы с вами были добрыми перед лицом Бога. Перед лицом Бога. Это Он оценивает. И как ты можешь знать, если ты действительно добрый перед лицом Бога? Это ты будешь знать через Библию, когда ты слушаешь то, что Он говорит, когда ты угодный Ему, когда ты послушный Ему. Библия говорит, если мы любим Бога, мы будем сохранить и делать то, что Он говорит. Я бы хотел просто пригласить вас на проповеди, потому что по телевизору у нас так мало времени. Но все равно, если это Бог вас создал, дал вам всю эту возможность быть здоровым и нормальным, тогда вы сможете просто найти возможность приходить и слушать Его Слово, и служить Ему, и поклоняться Ему вместе с другими верующими. Мы находимся по улице Гарматной, 26, и это Дом культуры Росток. Мы собираемся по четвергам 19 часов, по субботам 15 часов и по воскресеньям 15 часов. Приходите, и пусть Господь вас благословит. Мы будем встречаться с вами здесь тоже в одно и то же время в следующей неделе. И мы молимся за вас, и вы читайте Библию, и старайтесь разговаривать с Богом каждый день, чтобы Он мог приближать вас с тобой. Он желает это, Он только ждет вас. И Его руки прозрите. Он говорит, я жду тебя. Саша, я тебя жду. Николай, я тебя жду. Владимир, я тебя жду. Бог все еще ждет вас. Пока не поздно. Да благослови вас Господь. Аминь.